Всем большой привет! И в этом видео хочу с вами поделиться некоторыми моментами по выплетанию юбочки под елку. Сейчас это очень модно. И передо мной стояла задача сплести изделие по заданным размерам. Высотой 32 сантиметра и внутренним диаметром 65. Я предложила заказчице сделать короб немножко под наклоном. Для этого слегка увеличила внутренний диаметр на 1,5 сантиметра. Получился он у меня 66,5. Это без учета стенок, именно внутри самого изделия. Верхняя часть у меня в итоге получилась 60 сантиметров в диаметре. Вот. Так как стенки изделия имеют свои размеры, обязательно учитывайте это при выплетании. Для надежности крепления стоек я решила производить на доске. Крепите их к фанерке. При помощи рулетки определила центр. Далее склеила 2 трубочки между собой, сплющила ее. И на одном конце при помощи ножниц проделала отверстие для того, чтобы подставить туда карандашик и расчертить впоследствии круг. При помощи линейки от карандашика до нужной части отмеряю расстояние, равное радиусу, который мне нужно начертить. Креплю кнопочкой и начинаю чертить круг. Сразу скажу, что при помощи нити сделать это крайне тяжело. Карандаш постоянно съезжает. И сейчас вы видите, как четко все у меня получилось. Замеряю длину окружности. 69 сантиметров у меня получилось. Теперь выложила будущие как будто стойки, чтобы определиться с расстоянием между ними. Далее определяю длину окружности. 69 сантиметров умножаю на число π и получаю 216 с копейками сантиметров. Далее делю на 3,5 сантиметров, получаю где-то 62 стойки. В общем, еще раз проверяю. Длину окружности делю на 62 стойки и 3,45 сантиметров мне нужно выложить такое расстояние между стойками перед тем, как их крепить. Что я и делаю. Я выкладывала по 3,5 сантиметра ровно, и в итоге у меня всего лишь между стойками в конце получилось двумя расстояние чуть больше, чем 3,5 сантиметра, около 4. Далее передо мной встала задача, как увеличить высоту моей стойки. Изделие чуть больше на 2 сантиметра, чем размер моей трубочки. И тем более концы у трубочки, они, как вы видите, мягкие. В общем, ничего лучше я не придумала. Решила трубочки разрезать пополам. Далее двойные стойки я крепила по внутренней части расчерченного круга. Впоследствии буду подставлять третью дополнительную стойку к моим двойным. Ну и на нужной высоте стойки двойные буду наращивать. И так по всему периметру. Решила остановиться на таком моменте. Смотрите, трубочка с одной и с другой стороны они у меня мягкие. Я их мягкими концами выкладываю одна на другую. Но мягкие части у них разные по длине, поэтому я это учитываю. Если нужно, видите, выравниваю, лишнее обрезаю, но для красоты больше. Вот. И мягкой частью именно креплю при помощи степлера к фанере. Для чего я это делаю? Чтобы стойки потом мои были плотные по всей длине. Впоследствии стойки я буду обрезать, чтобы отделить каркас от фанеры. Далее мне нужно поднять все свои стойки. Для этого загибаю их в противоположную сторону и слегка наружу. Все, стоечки подняты, и сейчас пора переходить уже непосредственно к плетению. Первый ряд я буду проплетать веревочкой из 3. Для этого рабочей трубочки методом подстановки завожу за стойки. И главная сейчас моя задача при выплетании первого ряда зафиксировать стойки в нужном положении. При закрытии ряда прячу хвостик одной рабочей трубочки в плетении, так как далее продолжу плести веревочку из 2. И первые ряды мои должны быть плотными, во-первых, чтобы зафиксировать само изделие каркас, во-вторых, скрыть места наращивания двойных стоек, ну и в-третьих, я во время плетения буду подставлять дополнительные третьи стойки. После выплетания первого ряда обязательно беспокоюсь о том, как мне будет удобно обрезать стойки в последующем. Для этого при помощи палочки проделываю расстояние под плетением и подставляю туда обрезки рабочих трубочек. При выплетании последующих рядов
до необходимой высоты, подставляю третьи дополнительные стойки. Обязательно они у меня нарощенные, так как длина их более 30 сантиметров. И наступил момент нарастить стоечки двойные. После наращивания всех стоек проплетаю еще один ряд веревочкой из двух и перехожу на плетение основного узора. У меня ситец. Так как стоек у меня нечетное количество, а именно 61, то и плетение ситца должно быть нечетным количеством рабочих трубочек. После выплетания стенок основным узором до нужной высоты перешла на веревочку из трех, прямую проплела обратную, затем перешла вновь на веревочку из двух и сейчас заканчиваю плетение своего каркаса обратной тройной веревочкой. Закончила последний ряд плетения, закрыла его, и перед тем, как делать загибку, срезать стойки, обязательно промеряйте ваше изделие по высоте по всему периметру. Все пенечки от срезанных стоек, а также места, где я по всей высоте трубочки меняла, подрезала, обязательно подкрашиваю раствором в тон изделия. Далее слева от обрезанных стоек я подставляю новые рабочие трубочки. Они, конечно же, влажные. Обязательно прокапываю их клеем и выполняю загибку. Загибка здесь может быть абсолютно любой. Я имитирую плетение веревочки из трех. МК по данной загибке есть на моем канале. Ссылочку оставлю обязательно в описании. После того, как изделие прогрунтовано или покрыто лаком, вынимаю подстановочные трубочки. И сейчас мне необходимо срезать все стойки по периметру изделия. После этого переворачиваю его и выполняю загибку точно таким же способом, как на противоположной стороне. Подставлением трубочек слева от стоек, обязательно прокапанных клеем. Изделие полностью готово. Не забываем покрыть его, конечно же, лаком. И на этом у меня все. Спасибо всем большое за просмотр. Всего наилучшего и пока-пока.